Здравствуйте, с вами Виктор Сидоров, на своем канале Здоров Сидоров. Сегодня я хочу поделиться опытом устранения скрипа в старом ламинате. Вот. Вот это вот дело. Значит, здесь пошли таким способом. Вот здесь видно следы от воска, то есть старый смазали воском, а центр положили новый, был запас. Но этот новый лежал 10 лет на балконе, пусть даже без осадков. Ну, вот, пожалуйста. Вот здесь вот кусочек просто смазали старый, никаких сложностей. В итоге сейчас снова снимаем, благо это недолго, смазываем и укладываем. У старого еще такая беда была. То есть вот замки кирдык. Что мы сделали? Старый я просто штангенциркулем померил, где совсем тонкие замки, и убрал. А старый, который более-менее оставил, смазал воксом. Вот обработал я. Сейчас будем укладывать. Так, вот замок. Ну, ничего, теперь не скрипит. Так, ну вот упаковка от этого ламината. Это 33 класс. 15 лет гарантия, но ему 10, 5 лет он не дотянул. Здесь вот нарисовано, там чуть ли не курить можно. Ну, действительно, он ядреный, потому что он выдержал, в зале он 2 потопа выдержал. Ну, замки, правда, плохо стали держать после этого. Так, в общем-то, хороший. Но такой уже не купишь. Я искал без вариантов. Ну и как же без главного нашего, можно сказать. Это Рика Аквастоп, этот воск. Ссылочку на обзор я внизу оставлю. Ну и в конце тоже, наверное, будет ссылочка видео. Согласен, сложновато. Пришлось разбирать, собирать. Ну а что значит разобрать паркет и собрать? Это конструктор. Раньше, если, может, помните, если с полы скрепили деревянные, их перестилали. Это было гораздо затратнее. Здесь, да, порядка где-то 6-7 минут у меня уходило на обработку одной доски. Ну, что поделаешь, оно того стоило. По крайней мере, не скрипит. Этот воск выручил меня там, где я укладывал 120 квадратов, более тонкими планками. 2 года уже как. И год он эксплуатировался там, ну, сдавали в аренду посуточно. Бильярдная, маленький спортзал, то есть там нагрузка была, будь здоров. Вообще, как новый, хоть он 32 класса. Но тоже, как и этот, немецкий, чистый. Так что выход всегда есть. Я бы не сказал, что это долго. Вот сейчас ушло 4 часа. Просто много ушло времени на обработку. Я один обрабатывал, потому что рука набита. Сына уже не привлекал. Так что 550 рублей на где-то 12 квадратов. Соответственно, на 20-ку точно, скорее всего, точно хватит этой баночки. И все. Время разобрать, перебрать его, смазать, защелкнуть. Ну, единственное, я еще не сказал, подложечку поменял. Подложечка стоит 12 квадратов, 100 рублей. Ну, считайте, будет 650 рублей. Ну и стоимость, наверное, вашего рабочего времени. Рабочего дня, точнее. Ну, в любом случае получилось. Слово поразить в любом случае. Пожалуй, хватит. Как всегда, желаю всем всех благ. Счастья вас жду. Поменьше скрипа на полах.
в жизни, крепчайшего всем здоровья, всех благ, увидимся.